Как залить вот такие сложные участки, допустим, конвектор, чтобы в будущем облицевать плитку. Берется широкий профиль, крепится гипсокартон, чтобы плитка была вровень со стеной. Мы крепим гипсокартон и потом крепим демпферную ленту, которая не даст приклеиться раствору и даст дополнительный слой на плиточный клей. На следующий день обязательно разбираем шаблон, и пока раствор дает возможность, счесываем всякие неровности. Останется пропылесосить, промыть, и все будет готово. Оставляем сохнуть, потом будет укладка плитки.